Работа стабилизатора Multi-V на самолете. Сейчас стабилизация отключена, ну и собственно ничего не происходит. Сейчас я включу стабилизацию. Так. Первый режим. Как видите, отклоняются элероны, если самолет поворачивается. То же самое с рулем высоты, направление точнее, и с рулем высоты. Но в таком режиме самолет реагирует только когда непосредственно его наклоняется. То есть если его так вот наклонить, он все равно потом рули выставит в нейтральное положение. Во втором режиме стабилизации он используется для ФВ полетов, то есть полетом с камерой. То есть если, допустим, смотрите, я поверну самолет, и элероны остаются все равно в том положении, то есть чтобы попытаться самолет выровнять. Пока он не будет выровнен, элероны будут пытаться его выровнять. То же самое с рулем высоты. Я наклонил, и руль высоты наклонился, отклонился, пока не будет выровнен самолет в горизонтальном положении, ну и в обратную сторону то же самое. Единственное, естественно, не работает в таком режиме руль направления, потому что для этого надо, как минимум, наверное, я так думаю, GPS модуль ставить, добавлять. И тогда самолет будет корректировать курс и по направлению. То есть можно будет настроить там что-то типа возврата домой. Ну, для первых полетов это все абсолютно не надо. Вот. И стабилизация работает. Я уже полетал с ней, но так как это были самые первые полеты, были они не очень удачные, поэтому добавлять, скорее всего, их в статью не буду. Ну и, собственно, отключаю стабилизацию. Все. А еще один интересный момент. Можно включать сначала приемник без включения передатчика, так как на Multi-V есть такая штука, так как это изначально идет с коптеров, это блокировка мотора. То есть пока мотор не будет по каналу дополнительному разблокирован, то он просто не запустится. Я вот сейчас вот дергаю ручку газа, и ничего не происходит. Для того, чтобы мотор разблокировался, надо его на пульте разармить, как это называется, наоборот, армить, как это у коптеров называется, и только тогда уже будет происходить пуск двигателя. Ну, собственно, и все. Всем спасибо, всем пока.